Инга, я прошу тебя стать моей женой. Ты поняла? Женой. Юнфлюр. Он мёглих. Невозможно? Почему невозможно? Я не такая, как люди. Это кажется тебе, голубка. Ты выдумала, что ты не такая, как все? Положим, ну, положим, что ты права. Ты не такая, как все. Но ты можешь измениться. Можешь, Инга. Ты понимаешь? Вот смотри. Здесь темно. А здесь солнце. Тебе нужно сделать только один шаг. Нет. Я здесь всегда. Здесь, здесь. Но почему? Ты боишься? Инга, это же все сказки. Ты такая же женщина, как любая здешняя крестьянка. Ты ведь не хочешь разбить свою жизнь из-за чепухи? Не надо говорить, я боюсь. Нет, надо говорить. Надо договориться, наконец. Нет. Слушай, мне очень трудно объяснить тебе это. Но ведь церковь, именно церковь, только она одна. Поможет, Инга. Один шаг. Только один шаг, и ты не будешь больше бояться. Нет, нет, я не могу. Я не могу идти в церковь. Зачем ты Ингу выбрал? Что ты сказала? Я тебя выбрал? Это ты меня поймала в капкан? Это ты, Инга. Ты покорила меня своей чистотой, и я полюбил. Люблю тебя. Ты будешь моей женой.
испарюсь, убегу, лечу, словно птица. Буду к тебе приходить, я тебе буду сниться. Будешь меня вспоминать, ты лишь ласковым словом. Только с тобою мы больше не встретимся снова. Опадет листва, будешь плакать, а может, а тысячи.